Мы, родители 7-го F-класса, поздравляем вас с Днем Независимости Казахстана. Казахстан, мой любимый край, все, что хочешь, здесь выбирай. Есть народ здесь, в нем есть душа, моя родина так хороша. Все, что здесь, нигде не найти, по какому ни шел бы пути. В этом крае краше земля, Казахстан, как люблю я тебя. Тебя за поля, те, что нам подарила земля. И закаты, и звезды в ночи, солнце дар, золотые лучи. Нет птиц, тебя будет ласкать, лучше края тебе не сыскать. В этом крае краше земля, Казахстан, как люблю я тебя. Он так красив, просторами чаруя, наш Казахстан навеки мы с тобой. Где вольный кочевал народ живуя, летает в небесах орел степной. Могучих гор, красивых обаяний, степей бескрайних бархатный ковер. Как хороши в цветении твои степи, бегут барашки в небе облака. А солнце в синеве чудесно слепит и согревает стадо пастуха. Расти и расцветай, страна родная, с тобой вместе мы пойдем вперед. Благодарим тебя и прославляем, твои мы дети, независимый народ. Мой Казахстан, не зря же ты в чести, в войне великой для врагов отлита. Тобою 9 пуль из 10, и я уверен, так же будет впредь. Не стариться тебе, а молодеть, ясна дорога наша, потому-то мне радостно на родину смотреть. Ты летишь высоко, в нашей степи возвысь, так не может никто, прямо в солнце глядишь. Казахстан, как орел, гордый беркут степной, он стремится лишь ввысь, как в медали золотой. Казахстанцы смелей должны вверх лишь шагать, год за годом трудиться, чтобы жить, процветать. Дружно здесь проживает свободный народ, этот мир и свободу орел бережет. Даем эстафету 7-му B-классу.